Расширяем производство. Приглашаем электромонтеров. Отпуск 40 дней в году. И бесплатное питание для всех работников предприятия. ХХРУ. Работа есть всегда. Итак, друзья, второй раунд у нас сейчас начнется. Итак, смотрим продолжение этого боя Тайгера Коста против Султана Давудова. И тут же Тайгера Коста пытается перевести Султана в партер. Взял захват корпус, забирает спину. Это очень опасно с учетом того, что Тайгера Коста представляет у нас Бразилию. И мы знаем, как здорово бразильцы чувствуют себя на канвасе, особенно в таком положении, где можно навыки джиу-джитсу применить. Но сбрасывает оппонента Султан Давудов, поднимаются они в стойку и размыкает захват Султан. Нужно с расстояния действовать Давудову, не подпускать к себе соперника, удерживать на дистанции. Это все, что требуется Султан. Конечно, сказать проще, чем сделать, но это то, что видится на первый взгляд. Ну и Тайгер Коста продолжает поджимать, подшагивать постоянно с ударами. Очень активен он, как, собственно говоря, и в первом раунде. Принял на щит сейчас лоу-кик. Попытка оформить тейкдаун, пройти в одну ногу в исполнении бразильца. Быстро поднимается Султан Давудов. Продолжает прессинговать. Тайгер Коста. И снова поджимает Султан в сетке. 3,5 минуты до конца второго раунда. Оттаптывает ноги. Тайгер Коста. Ну и из угла Тайгер очень сильно говорят о том, что нужно бить головой с головы. Как он, правда, это сделает, сейчас не совсем понятно. Снова колено там было со стороны Султана Давудова. Рефери призывает к более активным действиям. И попытка прохода две ноги. Тут же включает локоть. Да, верткость такую демонстрирует сейчас Султан Давудов. Не позволил он себя уложить на канвас. Остался на ногах. И снова борьба у сетки. Пошли. Тут же колено в корпус выбрасывает Тайгера Коста. Зацепка. Великолепная получилась. Бразильского спортсмена. Ну и снова Султан Давудов вынужден обращаться к джиу-джитсу своему, но пока применить навыки не вышло. Позиция со стороны Тайгера Косты. Пытается он в боковой контроль выйти, но тут же его затягивает в фулл маунт. Призывает к активности бразильца Ашота Шугяна, рефери этого противостояния. Стягивает снова вниз. Там соперник
место Султан Али Давудов и не позволил выйти на боковой контроль. Последняя минута второго раунда. Даже уже последние 20 секунд истекают, и все под контролем у Тайгера Косты. В этой пятиминутке ничего не получается сделать Султан Али Давудову. Пропускал он удары, ну, правда, немного, но позиция была, контроль позиции был на стороне Тайгера Коста. Чувствуешь натиск соперника, напор нападающего, мощь в противоположном углу, пульс в висках. Чувствуешь, как старт подключает с первой и до свистка. Ты в игре. Фонбет. Регистрируйся в приложении, и 1000 рублей твои. Командир, можно доложить! Можно итог пор установить, докладывай. Силы неприятеля превышают наши атаки через 5 секунд. Ладно, погнали. Мгновенная прокачка с механикой синтеза. Стань сильнее за секунду. Топ-бор. Присоединяйся. Развить атаку, подхватывает ногу Тайгера Коста. Будет снова переводить в партер. Нельзя этого допускать Султан Али Давудову. И вот как сейчас здорово сгруппировался Султан Али Давудов, перевернулся. Ну что, может выйти на удушающий? Нет. Нет, опять завязывает в изнурительную такую энергоемкую борьбу из сетки Тайгера Коста. Султан Али Давудова. Там, казалось бы, Султан Али Давудов взял на анаконду, но не локоть на выходе вылетает. Смог выйти на этот прием. Подпускает к себе Тайгера Коста соперника. Колено в корпус вылетает от Султана Али Давудова. Локоть мощнейший от Султана Али. Еще один удар. Все получается у Давудова, нужно продолжать. Начинает атаку Султан Али Давудов. Пытается обойти защиту, выйти на боковой контроль. Султан Али Давудов нет. Заходит в гард. Удар в правой руки Султан Али. Пытается оттолкнуть от себя оппонента Тайгера Коста. Отбросить ноги, обойти защиту. Вот что пытается сделать Султан Али Давудов. Плотное попадание. Как будто второе дыхание обрел сейчас Султан Али Давудов в третьем раунде. Появилась свежесть и активность. Еще один хороший удар сверху. Пытается фактически гвоздить он сейчас Тайгера Косту, который до этого демонстрировал хорошую функциональную готовность. Видно, что поработали секунданты с Султан Али Давудовым, и сейчас конкретно Султан Али выигрывает. Выигрывает этот раунд. В раунде, да, доминирует. Да, но при этом, конечно, неизвестно, как судьи определяли победителя в первом и втором, кто выиграл те пятиминутки. Но здесь Султан Али вышел с явным преимуществом. Желательно вообще досрочно. Локоть опять опустил в дело Султан Али Давудов, проходя сверху. Наносит еще один удар. Так, ну что, удастся все-таки обойти ноги? Там держит захват Тайгера Коста, не опускает Султан Али Давудова в боковой контроль. Но при этом мы видим, что и здесь в целом Султан Али чувствует себя достаточно комфортно. Ну вот уже последние 2 минуты, и пока что Султан Али не избавляет оборотов и не дает шансов
удары Давудову. Но пока не получается это сделать. Ну и ногу не удается А вытащить. вот теперь отключил руку. Локти снова летят. Еще раз локтем попадает в голову Султанали Давудов. Встает Тайгра Коста. Вытерпел он все. Этот корпус. Посмотрим, как сейчас будет действовать белый медведь. С учетом того, что 2 минуты он проиграл. Локоть великолепный, короткий и точный от Султанали Давудова. Промахивается сейчас Тайгра. Отвлекает Султанали оппонента. Хорошо попал. Султанали четко в подбородок. Преследует Коста соперника. Идет за ним. Промахивается. Больше 30 секунд до конца. Колено по туловищу выбрасывает. Султанали. Давудов. Снова борьба в стойке, но тут сил уже не так много остается. Ударом снизу пытался поймать сейчас Султанали Давудов своего оппонента. Не получилось 10 секунд. Но вот сейчас взорваться бы Султанали Давудову. Побей. Тут уже так на морально-волевых действует Султанали Давудов. Стягивает снова вниз Тайгра Коста. Раунд завершен, а вместе с ним завершен и сам бой. Ждем решения. Да, интересно будет послушать вердикт. Третий раунд, безусловно, остался за Султанали Давудовым. Первый и второй были близкими. И могло решение уйти в любую из сторон. Но мне кажется, что третий раунд должен был стать решающим. Тайгра Коста внешне спокоен и уверен в своей победе. Да, бразилец убежден, что именно его руку сейчас поднимут. В принципе, основания у него тоже есть на это. Первый судья. 29-28 Коста. У нас раздельное решение. 29-28 Коста. Второй судья. 28-28 ничья. Judge 28-28 draw. И третий судья. 29-28 Judge 29-28. Большинством судейских голосов победу одержал. And your winner by majority decision, И все-таки Тайгра Коста. За счет первых двух раундов, судя по всему, забирает весь поединок. Ну что ж, поздравляем белого медведя с этой победой. Раздельным решением судей.
профессионализм. У нас в планах проводить 2-3 турнира совместно с Fight Nights и обязательно не бросать турнир памяти. Чувствуешь натиск соперника, напор нападающего, мощь в противоположном углу, пульс в висках. Чувствуешь, как ставка включает с первого и до свистка. Ты в игре. Фонбет. Регистрируйся в приложении, и 1000 рублей твои. Банк Home Credit. Как мы назначаем ставку по кредиту? Я ваш клиент. Вам 5,9. А я клиент другого банка. И вам 5,9. Кредит наличными со ставкой 5,9. Всем. Вирусы мутируют и остаются угрозой для людей. Оппозит атакует вирусы, предотвращая развитие болезни и ее осложнений. Оппозит — одна упаковка против миллионов вирусных частиц. Пономарев тренируется в команде Федор Тим. Там все члены команды это мне больше, чем друзья. Это я считаю мои родные люди. И я уверен в победе Григория, потому что у него спарринг-партнер это Вадим Юков, чемпион Беллатора, Валентин Молдавский, Тяж. И вообще школа старого скора это лучшая школа по тяжам однозначно. Тем более там тренирует Александр Васильевич Мешков и царский бес Владимир Михайлович. Поэтому я считаю так. Я не могу с этим не согласиться, но я считаю, что Газеев победит. Спорим? Давай, на что спорим? Учитывая, что ставки высокие и гонорары я приблизительно представляю, давай на 500 тысяч поспорим, что выиграет Григорий Пономарев. Хорошо, все. Молодец, Антон. Давай, спорим на 500 тысяч. Достойные финалисты. Гриша прошел большой путь. Ты за Гришу? На Гришу. Я на Газеева ставлю 500 тысяч рублей. Сейчас, минутку. Я Что ж, друзья, вот такое дружеское токенами. пари. Договорились? Эквивалент 500 тысяч рублей AMC токенов. Камила Горшила, а мы в ожидании следующего поединка между Шамилем Газиевым и Григорием Пономаревым. Ты, скорее всего, прав. И то, если я проиграю. Ну все, смотрим гран-при тяжеловесов. Спасибо, Полиана. И спасибо, Шорти. И салам алейкум, Дагестан. Sou muito feliz no meu coração. Hoje eu vou Я очень счастлив от всего сердца, благодарю Дагестан, Ilha de Zolda. организаторов Дагестан, всех приветствую. Спасибо за эту возможность. Весь Дагестан благодарит. Я очень счастлив представлять Бразилию здесь. Благодарю всех. Хочу сражаться в весовой категории до 61 килограмма. В скором времени провести еще один бой. Всех приветствовал, всех поблагодарил. Всем приветствую. Так, бразильцу спасибо, не ожидал. Очень крепкий парень. Объясню свою тактику. Это ни в коем случае не оправдание. Это моя большая ошибка. Весовая категория 65,8 ANC славится тем, что здесь скучные бои в этой весовой категории. У меня была цель вчистую отдать первые 2 раунда, чтобы ну так, типа вот я проиграл, и на последнем раунде хотел выбить из этого нигера всю его темную грязь и сделать вызов чемпиону. Ну такое себе. Ну, извини, я уже не считаю его нигером, он крепкий парень. Я нет. Все, простите. Все, всем спасибо. Вот следующий поединок. Больших парней! AMC Fighters! И донской атаман представляют вам финал Гран-при Боча Круче Супер тяжелом весе! Ваше внимание на экран! Здравствуйте, меня зовут Григорий Пономарев. Я представляю клуб «Невский тим», старую школу.
5 лет. Мой соперник Шамиль Газиев, что я не узнаю, то, что мы бились в 2018 году в чемпионате мира, тогда я выиграл раздельным решением. То, что Шамиль Газиев не прошел, вышел на замену в Гран-при, меня абсолютно не смущает. Это хорошо, что мне так быстро предоставили соперника на замену. Вечер добрый. Зовут меня Шамиль Газиев. Я представляю уровень Республики Дагестан. Представляю клуб КЧ Дагестан, КЧ Бахрейн. Являюсь учеником Абдулманата Магомедова. Вернулся с клуба в 2018 году. И вот так попал в Бахрейн. Моим соперником является Григорий Пономарев, который после возврата, после как я вернулся в спорт, был первым моим соперником, и я проиграл. Ну, это называемый реванш. Когда на обои готовился в Старом Осколе несколько недель, и потом поехали в Славутск с командой Федора Кирилловича под руководством Федора Владимировича. План обоих больше, что хотелось бы почувствовать, наверное, всю дистанцию. Ну и исходя из соперника и из прошлого боя, будет, наверное, вся дистанция, поэтому рассчитываю на все 3 раунда. Ну, главный тоже меня, как ученика Абдулманата, я проходил проверку возле Махачкала. Все люди с бойцы, здесь нет такого, что насколько я понял, что уже не сам болельщики мои очень близкие для меня люди, также мои земляки. Болейте, братья. Мой главный козырь это, конечно, Пономарев в Нигерии меня не сломали. И в синий угол добро пожаловать, боец из Махачкалы. Встречайте, Шамиль Газиев. Итак, друзья, Шамиль Газиев выходит в клетку. На профессиональном уровне у него 5 поединков. Выступает с прошлого года. И все 5 он выиграл. Последний поединок на сегодня проводил 29 июля. Победил приемом Мурада Адырбаева. Ну а до этого была богатая любительская карьера у Шамиля Газиева. И что интересно, если верить официальным статистическим выкладкам, то как раз таки в 2018 году Шамиль Газиев встречался с Григорием Пономаревым в рамках любительского чемпионата мира. И тогда уступил единогласным решением. Ну и вот сейчас в рамках этого гран-при есть шанс поквитаться за поражение 3-летней давности, но уже на профессиональном уровне. Так что этот поединок, безусловно, имеет дополнительный подтекст, дополнительный смысл, как можно даже так сказать. Битва двух настоящих богатырей нас с вами сейчас ожидает.
победы, ни одного поражения. Задник пробовал себя в разных видах спорта, карате, вольная борьба, самбо, тайский бокс. В 2017 году стал чемпионом России по панкратиону. В дальнейшем был приглашен на сборы в Старый Оскол в команду Федора. В ноябре 2018 года стал серебряным призером чемпионата мира по ММА, проходившего в Бахрейне. В 2019 году выиграл Кубок России по самбо. В профессиональном ММА дебютировал в 2020
мощнейший. Еще одно попадание. Болтануло немного Шамиля Газиева, но устойчив он по-прежнему. Очередной обмен ударами в центре. Идет в атаку Шамиль Газиев. Навстречу пробивает Григорий Пономарев. От встречного удара уклонился. Пропускал ноги. Пытался зацепом сейчас свалить Григорий Пономарев. Устоял Шамиль. Продолжается борьба у сетки. Очень непросто приходится Шамилю Газиеву. Ну, кстати, обрати внимание, оба уже тяжело дышат. И сваливает вниз. Пономарев. Выходит за боковой контроль. Григорий Пономарев. По корпусу бьет. Подниматься. Что он, собственно, не делает. Последнее колено. Точно в голову пробил. Шамиль Газиев. Удары. Целых два сейчас Пономарев. Нашел себе силы при этом встать. Немного перехватил инициативу сейчас Шамиль Газиев. Еще раз попадает. Еще один удар. Продолжает Шамиль Газиев наносить удары, набрасывать их. Григорий Пономарев взял паузу. И вот так локоть выбрасывает. Не до конца раскрыв руку Шамиль Газиев. Тяжело дышит оба. И тут двойка вылетает от Пономарева. Пропускает он в ответ. Одиночный. Обоюдный обмен. Настоящая такая драка. Да, кто кого просто передышит, перебьет. Раунд завершен. Что ж, просто невероятное сражение. Просто невероятно. Пушечные удары, зуботравительные и скулоломательные просто атаки. Да, и тяжело дышат оба. Открой игру! Официальный партнер мероприятия, производитель Вот это еще раз наиболее яркие моменты. и полезных протеиновых батончиков Goodies. Богатые суточной нормой всех необходимых витаминов и минералов наполняют ваш организм энергией и дарят заряд отличного настроения на целый день. А широкое разнообразие вкусовой палитры не оставит равнодушным даже самых изысканных гурманов. Они всегда дарят... Но здесь, конечно, вопрос, кто первый плотно приложится, кто первый попадет точно в челюсть. Да, кого первого силы оставят в этом поединке, и с нетерпением ждем мы продолжения этого противостояния. Для единоборств Бука, преодолеть себя. Секундантный за клетку. И получи приветственный бонус до 1500. Бэтбук. Android. Итак, поединок продолжается. Шамиль Газиев против Григория Пономарева. Это второй раунд. Смотрим. Попадает Шамиль Газиев. Пытается ответить сейчас Григорий Пономарев. Правой руки пропускает Пономарев. Пытается апперкот провести Пономарев, но его уже ноги еле держат. Колено вылетает. Еще одно колено от Газиева. Все удары без ответа. Сейчас рефери может остановить этот бой. Все равно вылетает. Все! Шамиль Газиев одерживает победу во втором раунде. Силы покинули Григория Пономарева уже. Просто не мог он защищаться от этих ударов. Не сумел восстановиться после первого раунда. И Шамиль Газиев сделал свое дело. Шамиля Газиева с этой заслуженной победой. Техническим нокаутом.
очень хороший человек. Мы, понимаете, здесь тоже общались. Был чемпионатом мира. Достойный парень. У меня вот будущее большое. Но сегодня подняли мне руку. В следующий раз, ну, не со мной в бою, в других боях ему поднимут. Все. Спасибо большое, Шамиль, поздравляю. Знаешь, Камиль спорил, все, и спорил одно, ему проиграть надо. Камиль говорит, с кем-то поспорил, сейчас неудобно стало. Все правильно, он меня поддержал, как земля, красавец. Теперь, Антон, 500 тысяч, которые ты мне проиграл, я отдаю Шамилю. Член гонорара, правильно? Справедливо же, правильно? Все, красавец. Еще Амир тоже. Амир тоже, да? Тренеру 100 тысяч рублей. Хорошо, тренера надо уважить. Хорошо. 500 тысяч твоих отдаешь мне, они отходят ему. Все, Паш, друзья, у нас в гостях Егор, Азин. Да, Егор, приветствую вас. Как вообще эмоции, ощущения? Сегодня просто потрясающий вечер, мне кажется. Необыкновенный и потрясающий. Я сегодня увидел бой двух настоящих мужчин, двух, вот не побоюсь этого слова, богатырей. В данном случае победил сильнейший, но это был действительно практически равный бой, и они оба показали свой мужской характер. Слава Богу за все. Спасибо большое. Ждем главный бой вечера.
кстати, Кларк нередко высказывается на какие-то резонирующие темы, пока что в интернете. А там посмотрим, может быть, действительно построить себе карьеру большого политика в Казахстане. Ну и Влад говорил о том, что перед этим поединком он не чувствует никакого давления и уверен, что Марин Фугераев ему не соперник, что поединок будет легкий для него, хотя многие болельщики верят в Марина. Также Влад упоминал о проблемах с сборной веса, говорил, что уже очень много проблем со здоровьем вот, накопилось в связи с тем, что приходилось в свое время много сбрасывать. А в красный угол добро пожаловать, боец из России по прозвищу Рапунский Рэмбо, он же Пиранья, Марин Пирхаев! Итак, просим любить и жаловать, Марин Пираев приглашается на арену. Года рождения, 28 лет, 26 побед, 4 победы нокаутом, 15 сабмишн, 7 решением, 4 поражения, 2 поражения нокаутом, 2 сабмишн. Чемпион Европы и мира по универсальному бою, чемпион Москвы, призер чемпионата России по боксу, чемпион России по переводу самбо. Родился в Дагестане, спортом стал заниматься в 5-летнем возрасте. Какое-то время занимался футболом. В 13 лет отец отдал его на бокс. В 16 лет Марин пришел в Московский ЦСКА и тренировался там 2 года под руководством Олега Морозова. А в 18 лет Расул Мирзаев пригласил Марина тренироваться в школе самбо-7. Там Марин освоил борьбу. Профессиональную карьеру в ММА начал в 2011 году. Считался очень перспективным бойцом. До 2015 года не знал поражений. Пробовал свои силы в различных лигах. Правда, в последнее время дела у Марина кланяться, проиграл 2 из 3 поединков за Виктора Капарало и Тимура Нагиева. Последний бой выиграл Дмитрия Соломина, лежащий в тяжелом весе. Наиболее именитых соперников, которых побеждал Пираев, это Армений Рома, Алина Киева и Ибрагимова Григория Ищенко. Ну а проигрывал он только Мусаеву, Матеушу, Жамраку, ну и тем бойцам, о которых мы говорили ранее, Тимур Нагиев и Армений Капарало. Дамы и господа, наступил момент, который мы все так долго ждали. AFC Fight Night и донской атаман с гордостью представляют вам главное событие вечера. Трехраундный бой в промежуточном весе 75 килограммов. Представляю вам судейский корпус, главный судья Юрий Батман, судьи у клетки Фарид Нагаев и Тимур Загулов, ваш судья, хронометрист Тигран Тичан и со звуком сирены рефери в октагоне Герихан Шипилов. Итак, дамы и господа, на трибунах миллионы фанатов смешанных боев во всем мире в прямом эфире с вау-арены и горной зоны Красная Поляна. Главный бой вечера MC Fight Night Сочи! Представляем вам соперников и первого бойца в синем углу. Ему 32 года, рост 174 сантиметра, вес 75 килограммов, рост. Профессиональный рекорд 23 победы, 7 поражений при одной ничьей. Дамы и господа, он чемпион организаций WBK и APFC, представляющий Diamond Team
требует соблюдения и внимательно слушать моей команды. Владимир, Толман. Ну что ж, главный поединок сегодняшнего турнира Мариф Пираев против Фуада Хамитова. Ну что тут скажешь, сопоставимый опыт и у одного, и у второго бойца. Шикарный рекорд. Кто-то пытался представить это противостояние как соперничество поп-ММА, так называемого, с имея в виду, что Мариф какое-то время имел опыт выступлений, да, в ныне модной индустрии, но нельзя Марифа причислять прямо к бойцам поп-ММА. Он в самом прямом смысле профессиональный боец, и прославился он именно в профессиональном ММА. Но и при этом также Фуад Хамитов говорит, что знает, что Мариф Пираев хороший борец, но при этом Фуад Хамитов также в этом аспекте весьма неплох и готов ко всем навыкам Марифа Пираева. Обменялись ударами на ближней дистанции. Снова она разорвана. Набрасывает переднюю руку. Мариф Пираев бросил мидл-кик. Тут едва не подхватил ногу Фуад Хамитов. И сейчас Мариф пробует выйти. Нет, просто набрасывает колени. Перекрывается Фуад Хамитов. Сбрасывает Марифа Пираева. Снова в центре бойцы. Мариф продолжает поджимать. Выбрасывает Фуад джеб. Меняет стойку. Джеб на скачке от Марифа Пираева. Внутренний лоу-кик Фуад Хамитов. Тут же по корпусу. И немного заваливаясь пытался зацепить Фуад Хамитов ударом сильнейшей руки Марифа Пираева. Лоу-кик не получился у Пираева. Уже пробивает корпус Фуад Хамитов. Говорил Фуад о том, что были у него проблемы с сборкой веса, и мы видим, что этот поединок также в промежуточной весовой категории проходит. Так что проблема, очевидно, так и остались. Внутренний лоу-кик от Фуада Хамитова. До этого был джеб, и тут же двойкой залетает в ближнюю дистанцию Мариф Пираев. Будет ли подсечка от Пираева? Да, сдвинуть-то не так-то просто Фуада Хамитова с места. Пытается бросить Пираев соперника, пока не получается. Да, хорошо защищается, кстати, от перевода Фуад Хамитов. Вот и сейчас не дал он оформить тейкдаун Марифу Пираеву. Подсечка великолепная от Ну и Пираева. опять же встает Фуад Хамитов. Причем не дает даже себя посадить. Подсушивает бедра. Да, контролирует сейчас со спины Мариф Пираев. Все-таки не оставляет попыток затащить на канвас Фуада Хамитова, но Фуад по-прежнему устойчив. Ну и остается только Марифу пробивать ноги своего соперника, бедра и пытаться каждый раз стягивать за канвас. Да, как раз таки за счет работы коленями постоянно отбивать. При этом эти удары, конечно, скажутся уже в следующем раунде, если до этого дойдет. Пока просто контроль со стороны Марифа Пираева. Уже несколько ударов коленями вылетело по бедрам Фуада Хамитова. Широко расставляет ноги Фуад. Колено. Опять тейкдаун не оформил Мариф Пираев. Но такое часто бывает, когда борец сражается с борцом базовым. И вообще мы видели много встреч, где оба борца проводили весь поединок в стойке. Но вот здесь как раз таки много борьбы в стойке, как мы видим, и пытается изменить картину. Фуад Хамитов уже сам действует первым номером. Ну что, последует ли тейкдаун со стороны Хамитова? Да, кстати, было бы любопытно посмотреть, как уже в свою очередь будет Мариф защищаться от проходов.
открывается от захвата, но там дальше и не идет Влад Хамитов. Да, хороший энергозатратный раунд получился. И я думаю, что его выиграл Марин Пираев, если честно. За счет За контроля. счет доминирования, именно за счет да, контроля, соглашусь с тобой, и работы первым номером, работы в агрессивной манере, назовем это так, потому что Булат по большей части защищался. Да, он делал это прекрасно, но в основном это были демонстрация оборонительных навыков. Ну, а как известно, за одну лишь защиту победы не дают. Не присуждают. Категории обмен быстрого приготовления. Не так легко складывается поединок для Фуата Хамитова, как он изначально думал. Генеральный партнер. Ну что ж, посмотрим, что будет дальше. Введи промокод PNC и получи приветственный бонус до 1500. Бэтпул. Открой. Дайте внимание! Ну что, второй раунд. Мариф Пираев против Фуата Хамитова. Подшагивает Мариф Пираев. Фуат Хамитов меняет стойку. И вот так пытается зацепить с передней руки. Хай-кик в защиту. По корпусу двойка вылетает от Фуата Хамитова. Тут же фронт-кик. Здорово и проходит сейчас в ногу. Влад Хамитов пытается посадить Марифа Пираева, но снова не получается. Борьба за захват начинается у нас здесь, у сетки. И есть все-таки, нет. Зеркальная картина меняется, да? Теперь уже Фуат пытается перевести Марифа. Стягивает вниз Мариф своего соперника. Здесь нельзя пробивать коленом в голову. Пробивает коленом по корпусу сейчас Мариф Пираев. И есть подсечка. Но, опять же, поднимается тут же Фуат Хамитов, разрывает дистанцию. Ну что, будет размен стойки? Или опять перейдут в борьбу? Выжидает сейчас Влад Хамитов. Мариф, внутренний лоу-кик. От Пираева. Подкрадывается Пираев, бросается вперед. Но не попадает. Пирание. Да, и вот сейчас хороший джеб залетает у Хамитова, но тут же внутренним лоу-киком, мощным таким секущим, отвечает Мариф Пираев. Еще один хлесткий лоу. Обменялись. Пытается поджимать Фуат Хамитов, но нужны удары, и боковой залетает. Пытался пробить по корпусу. Что здесь? Мокро, говорит Мариф Пираев. И это, конечно, возможность передохнуть, отдышаться лишний раз обоим бойцам. Возобновляется поединок. Еще один лоу-кик от Марифа Пираева. Есть второй лоу-кик. Джеб за спиной. Джеб от Фуата Хамитова. По корпусу еще раз бьет Фуат. Тут же мидл-киком отвечает Мариф Пираев. Половина раунда позади. Не форсируют пока события бойцы, а вот сейчас неплохая комбинация получилась от Фуата Хамитова, несколько боковых. Там по затылку, кстати, бил. Листовал внутренний лоу. Таганской публики. 2 минуты еще работать. Пробивает хороший удар Фуат Хамитов. Да, и, кстати, угол Марифа Пираева говорит о том, что драться не нужно. Нужно методично, технично разбирать вот так вот, разрывать
разрывать дистанцию, переигрывать. Пропустил сейчас, кстати, очень такой опасный удар. Марин Пираев. Лоу-кик. И тут же по корпусу пробивает Фуат Хамитов. Этот раунд для Фуата Хамитова складывается гораздо лучше. Да, получше. Нельзя сказать однозначно, что он его выигрывает, но выглядит поагрессивнее. Хорошая комбинация по корпусу от Фуата Хамитова. Оу, попадает сейчас Фуат. Почувствовал этот удар Марин Пираев. Снова пытается вытянуть на себя Фуат Хамитов. Соперника пробивает. Заваливаясь немного. Но по воздуху. Меньше минуты до конца второго раунда. Попадает передней ручкой Марин Пираев. Идет вперед Фуат Хамитов. Еще один лоу-кик, и тут же отвечает тем же Марин Пираев. И попытка провести Тейкдаун в исполнении Фуата Хамитова. На исходе второго раунда. очень важный эпизод с учетом того, что раунд был Близкий, да, равным. Сейчас может его Фуат Хамитов забрать. Но пока просто контроль, без развития, нет ударов. Тут нужно как-то зафиксировать получше оппонента на настиле. Марин Пираев постепенно поднимается. Но, в принципе, тут уже делать особенно ничего и не надо, учитывая, что последние секунды в раунде силы ни к чему расходовать. Но побить локтем, понабрасывать удары, пообозначать активность, почему бы нет. Да, но при Есть этом, контроль, нет развития. при этом эти удары не будут засчитаны как атакующие. Мы посмотрим, как сложится третий раунд. В этом поединке Фуат Хамитова и Марина Пираева. Марина Пираева получается в тейкдауне, но лишних движений не делает, потом Фуат Хамитов тут же встает. Да, были хорошие и точные попадания у Фуата Хамитова во второй пятиминутке. Однозначно лучше он провел этот раунд, нежели чем первый. Да, и при этом заработал тейкдаун, хотя ни одного удара там не нанес. Третий раунд главного поединка вечера. Фуат Хамитов против Марина Пираева. Смотрим. Да, поблагодарили друг друга. Ну и сейчас уже будет не до сантиментов. Еще 5 минут тяжелейшего противостояния. Бросает лоу-кик Марин Пираев. Отвечает ударом с руки. Фуат Хамитов. Еще один джеб. Двойка по туловищу. Пробивает сейчас с правой руки Фуат Хамитов. И тут же в корпус. Не дотягивается Фуат. Ну, тут своего рода такой, наверное, финт был. Обозначил удар, а сам пошел в корпус. Борьбу Фуат Хамитов. И попробует он еще раз повторить тот успех, что был у него на исходе предыдущего раунда, когда удалось таки перевести Марифа, что сделать арки сложно. Однако, как мы помним, развития не получилось. Был перевод и все. Стягивает сейчас вниз Марин Пираев Фуата Хамитова. И можно подключать колено. Несколько боковых ударов от Пираева. Но выбирается там Фуат Хамитов от захвата, из захвата от этих ударов. Снова пятится Фуат Хамитов. И проход в одну ногу осуществляет Марин Пираев. Да, пытается сейчас сдвинуть Марин Пираев.
защищается от борьбы проходов. Вот здесь напрашивается подсечка, но пока Марик Пираев не рискует. Можно потерять позицию. И там выбирается Булат Хамитов. Все-таки возвращается поединок в центр. Сейчас блоку с передней руки Булат Хамитов. Тут же джеб. Начинает еще один джеб. От бойца из Казахстана. Удивительно, что эти бойцы не проводят затяжные серии. Бьют один-два удара. И дальше пытаются переводить друг друга в пар. Да, и как мы видим, оппозиция и конкуренция в этом компоненте очень хорошая, как с одной, так и с другой стороны. Да, оформляют переводы, наконец-то теперь уже и Марин оформил тейкдаун, но тут же прихватывает за шею и пытается душить Булат Хамитов. Там, по-моему, плотность не самая высокая. Надо было удержать позицию ног. И вот сейчас мы видим, там, конечно, было не задушить. Да, был хороший зазор, поэтому справился достаточно легко с этим препятствием Марик Пираев. Ну что, попробует сейчас закинуть рюкзак Марик? Нет, продолжает бороться в стойке. Разбивать бедра сопернику. Последние 2 минуты. И снова стягивает вниз Марик Пираев Булата Хамитова. Он поднимается вновь на ноги, как это было прежде. Удержать Марик Пираев в партере Булата никак не может. 1,5 минуты. Опять зацеп делает ногой. Марик. Тут не удалось сдвинуть Булата Хамитова. И уже в свою очередь Булат идет в одну ногу. Оформляет тейкдаун, но что из этого? И уже в более выгодном положении Марик Пираев. Да, оказывается действительно в более выгодной позиции. Контролирует сейчас со спины оппонента. Ну и мне думается, что за счет этого контроля Марик Пираев может одержать победу. Потому что оцениваться он здесь будет. Да, по активности. Так-то, в принципе, поединок близкий и ровный. А в случае Уровень ущерба тут сопоставимый. да, и в случае как раз таки одинакового ущерба оценивается контроль. Потому что больше оценивать нечего. Тут пойдет уже все в ход при вынесении вердикта. Ну, как мы видим, сейчас контроль за Мариком. Забирает он спину. 20 секунд до конца боя. Можно нанести удар с колена. Марику Пираеву здесь. Даже в голову. Последние секунды. Третий раунд отсекает и снова сваливает. Подсекает Марик Пираев. Ну, это как раз сейчас то, что нужно для Марипа. Да, раунд завершен. И вместе с ним завершен и поединок. Дело за шею. Но мне думается, что Марик Пираев должен одержать победу. Хотя мы видим, что Булат Хамитов с этим не согласен. Посмотрим, что решат судьи. Опять снова поднимается Марик Булат. С учетом того, что мы видели, одинаковое примерно количество ударов в стойке, здесь должна быть оценена борьба. И мы видели, что Марик Пираев проводил больше тейкдаунов. Да, он не мог держать соперника на канвасе, но тем не менее он переводил удар своего оппонента и старался наносить удары, хоть их было не так много. Тем не менее, контроль был на стороне Марика Пираева. И примерно с учетом того, что равны были по ударам соперника, я думаю, что Марик Пираев должен этот бой выиграть. Вот у меня примерно такие же предчувствия насчет судейского решения. Дождемся, осталось немного.
ж, друзья, вот таким получился турнир AMC Fight Night 103, который был проведен совместно с промоутерской компанией «Донской Атаман». Для вас его прокомментировали Давид Чешвили и Вадим Фурсов. До новых встреч, друзья! Любите единоборства, живите спортом. Пока! Вот, что пошло не так? Да, в принципе, был хорошо готов. Не знаю, ну, может, из-за тяжелой весовки пришлось сделать тяжело. Гонять вес, ну, не так посмотрим, а в целом хороший формировал. Что хотел бы сказать сопернику своему сегодня, Марифу? Квад, привет, большой тебе привет. Он выиграл, а молодец. Все. Квад, на самом деле, я тебе могу сказать так, что Мариф нам в поп ММА уже надоел, и мы тебя теперь ждем в поп ММА. Выскакивай на бои со мной и со всеми другими. Ты очень крутой, интересный боец, но сегодня поп ММА боец победил, он возвращается в Fight Nights, идет за поясом. Ну а мы тебя приглашаем в поп ММА и будем, как говорится, биться во все силы. Мы с тобой еще подеремся. По боксу ты хочешь, Друзья, победитель главного боя. Давайте Марифу уделим внимание. Мариф, я тебя поздравляю с возвращением тебя в Fight Nights. Для тебя это действительно было очень важно, я знаю. И несмотря на то, что было тяжело, и весогонка тоже была непростая, я знаю. Ты сегодня победитель, мы тебя поздравляем. Спасибо большое. В первую очередь хотел бы поблагодарить руководство Камила Гаджиева, Амира за то, что мне дали такую возможность подраться. Я давно не дрался на серьезных организациях, чуть расслабился, но продышался, все хорошо, я доволен. Спасибо большое Куату за такой бой. Также я хочу поблагодарить весь Дагестан. Я там был на сборах 3 месяца. Хочу все залы моих тренеров, моих братьев, здесь всех я хочу поблагодарить. Также хочу поблагодарить моих друзей, Замзам, джентльмены. В общем, всем спасибо огромное. Я боюсь сейчас кого-то забыть. Всех люблю, обнял. Спасибо. Мариф, что делаем дальше? Следующая цель моя — это Нариман Абасов, 70 килограммов. Мне сейчас нужно отдохнуть, и я готов, я заряжен. Если Камил, Амир мне дадут такую возможность, то полный вперед. Полируйте пояс на 70 килограмм, я иду. Спасибо большое, друзья. Сегодня я не смог себя полноценно показать, так как чуть напряжение было. Бой вечера, все переживали, болели. Много братьев смотрело, приехало. И такое чуть давление было. И сейчас, я думаю, я готов к Нариману Аббасу. Спасибо большое. Спасибо. Мариф Пираев, друзья, победитель главного боя вечера.
Всем спасибо, друзья. Ждем следующий эфир. До новых выпусков.